Добрый день, дорогие друзья! Я желаю вам здоровья и счастья. И сегодня я расскажу, что делать, если вы слышите стук своего сердца. У меня это началось где-то 2 месяца назад. Я так активно начала пить калмыцкий чай, а там много зеленого чая, соответственно, много кофеина. Все это нагружает сердечно-сосудистую систему. И, как бы это не прям после того, как я вот попила, а в основном на утро. Я не знаю, может быть, это просто вот именно патология началась, потому что возраст, сердечно-сосудистая система, сосуды уже засорены холестериновыми бляшками там, и тому подобным. И поэтому начинаются нарушения. Вот я как будто вот в затылке что-то такое, сердце бьется вот сюда, и я его так четко слышу. Я просто заметила, что я делаю полный вдох йогах, это когда вот прямо отсюда начинается от диафрагмы, и вдох до самого-самого, и в результате сердцебиение проходит. Но это же не лечение, это просто как бы симптом есть, а я его успокаиваю, но я не лечу же болезнь. И в течение месяца я вот так делала, уже и калмыцкий чай перестала так активно пить, а все равно я, получается, каждое утро просыпалась вот с этим сердцебиением. Ну, потом в течение дня оно проходило, как бы я сделаю зарядку, уже расхожусь, и все нормально. А ночью, видимо, сердцу вот тяжело. Я в спокойном состоянии, как бы мышцы не работают, и одно сердце толкает эту кровь, ему тяжело. И вот месяц назад я показывала видео, я делала чеснок, имбирь, лимон. Вот такую смесь, вот ее побольше было. Я ее пила 3 раза в день, и вы знаете, прошло. То есть реально я прочистила сосуды, и реально все прошло. Но я не говорю, что это прямо вас вылечит, но если вы в принципе к врачу не собираетесь, как бы есть люди, у которых там что-то где-то застучало, они сразу к врачу побежали и все сразу выяснили, но даже просто пока вас пошлют на все обследования, пройдет время. За это время вы успеете сделать вот такую смесь и прочистить сосуды, чтобы даже облегчить работу врачам. То есть сосуды вы прочистили, проблема не в них, а значит в чем-то другом. Но если это спасет, то это уже как бы, все равно обследование есть обследование, все равно пригодится. Но вот прочистка сосудов вот реально классная, ну и опять же это вещь нужная. Ну и параллельно я делала грудное обертывание по Залманову. Но я делала его не допотопными методами, все-таки Залманов жил 100 лет назад. Как он рекомендовал, просто вафельное полотенце на грудь, потом оборачивается грудь горячим полотенцем, смоченным в воде 60 градусов температурой, и сверху еще обертывается человек, то есть у него хорошо прогревается вот именно часть груди. Я просто ложусь в ванну, на дно ванны кладу большое полотенце, сверху я ложусь, потом маленькое полотенце, обычное такое, на грудь, и пускаю из душа воду 60 градусов температурой. Горячая ванна просто на все тело не пойдет, нужно прогревать именно здесь. И я прямо почувствовала, во-первых, себя лучше, у меня больше сил, больше энергии. Вообще вот это обертывание очень хорошо, мне прямо очень понравилось. И мне кажется, это тоже очень большую роль сыграло, как бы прогревание же и сердца делается. Это такая кардионагрузка, опять же, прогревание
оно не только сердце стимулирует, но и вокруг все, лимфа, там все, что находится. Но прогревание вообще очень сильно оздоравливает. И я зимой боюсь делать прогревание, потому что, ну мало ли, вдруг придется выйти на улицу, а у меня тут вся грудная клетка прогрета, мало ли что случится. И все, заработаю себе воспаление легких. Хотя по факту, ну и что, собственно, случится, и, как правило, ничего такого не случается, и мало ли, если что-то случится, то значит, что-то случится, это уже само по себе плохо. Но все равно я вот зимой боюсь. Мало ли что где-то продует. А летом, когда жарко, это просто обязательно нужно делать вот это вот грудное обертывание. Даже если вы не слышите стук своего сердца, это все равно омолодит ваш организм, омолодит ваше сердце, и вы будете чувствовать себя, ну, реально намного лучше. Вы только попробуйте, это замечательно. И всего-то и нужно. Подстелили под себя в ванну большое полотенце. Ну, я большое, чтобы под задницу тоже на холодной ванне не лежать. Сверху маленькое полотенце, 60 градусов воду пустили, и из душа, ну, можно туда-сюда водить, чтобы легкие хорошо прогреть, и легкие будут лучше работать, лучше давать кислород всем органам. Это оздоравливает все. Либо просто держите на область сердца, ближе к левой, но посередине. Либо держите сюда, ну, просто можно водить как хотите. Главное прогреть вот это вот полотенце, и под себя тоже оно будет затекать вот сюда. Будет прогревать вам затылок, и остеохондроз, если есть шейный, то тоже это положительно повлияет. Если вы думаете, что вы выпьете корвалолу и все пройдет, то, во-первых, не пройдет, а во-вторых, проблема-то может быть не в сердце, вы, может быть, будете успокаивать, как и я это делала, свой симптом, то есть сердцебиение вы слышать не будете, а проблема все равно останется. Поэтому, если вы хотите спасаться корвалолом, то, конечно, не надо так думать, идите к врачу. Ну и, естественно, я допью вот это. Я все равно буду продолжать пить, и я надеюсь, что ко мне уже вот это вот стук своего сердца, слышание стука своего сердца, я надеюсь, что это не вернется, а если вернется, то, конечно, пойду на обследование, потому что там причины могут быть совершенно разные, и эти патологии, которые привели к стуку, именно к слышанию своего сердцебиения, они могут закончиться даже летальным исходом. Друзья, подписывайтесь на мой канал, расскажу еще много интересного. До свидания.